дешевле и выгоднее, точнее, не дешевле, выгоднее продать таким же, ну, новичкам. Вообще на уши повешать. Ну и что? Да, разница, другой, не другой, сказать надо. Игорек, вот сюда въезжай, реально нормально будет. В процессе выбора маршрута мы решили поехать той же дорогой, по которой ехали в Прилуцк. Ну, не совсем по той, но основную ее часть мы... Ой, что ли? Да сейчас запрыгнем, да. Ты можешь как раз становиться нормально, не после, города. Проходишь, проходишь.
Потихоньку. Мы в западне. Надо было прыгать на багажник. Игорь, дай назад, забери. А ты чё, без сапог? Я в ботинках. Ну давай я тебя на спину давай. Не, я упаду. Ну давай попробуем на спину. Нафиг, сейчас пизданемся в этом. Быть вдвойне смешно. Ну да, еще тем более с таким фотоаппаратом. И теперь сюда. И что делает?
Подождай немножко. Все. Я здесь не первый раз, когда ехал, тоже убедился. А ты назад не едешь, кстати, сейчас? А? Назад сейчас не можешь сдать? Ты можешь прижаться к правому краю. Я буквально на метр сейчас сдам назад, вот туда. Нет, ты сможешь сдать совсем назад, в промоине прижаться вправо и попробовать пройти. Вот возле камушка подложить еще камушек, и ты зайдешь спокойно. Да что за... Высоких тут чуть-чуть не хватает. Вначале, когда мы анонсировали автомобили, мы немножко перепутали. В заднем мосту стоит стопроцентная блокировка скруг. Вот тут я проебал, не увидел, что тут, блядь, такая яма, как по прямой хуярил. Бах, блядь. Мордой, Мордой. мостом. Да там и мордой, и своей мордой, и все там, блядь. Ну просто я вот, ну не увидел я. Уперся. Та-та-та-та. Слушай, может он сдаст, тяжелку занесет нормально, но это жопа. Не-не-не, нормально.
Попробуй еще раз спустись до конца. Хорош. Хода побольше немного. Сейчас он проедет. Да, Игорек, тебе надо также сюда поместиться. Раз так не помещались, сюда, запрыгнуть.
Только тебе тогда там уже надо будет уже в саму колею почти падать. Ну, поначалу попытаться, как сейчас шнива пойдет. А потом налево. Еще раз назад, дай 4 метра, еще раз ходом. Попробуй на второй, чтобы выскочить. Раз. Еще. Там у тебя метр, можно ровной площадочки. Хорош. Да я бы на этот бугорок, если б залез, Руль, выкрути влево. Сейчас опять будет вам. Этот бугорок только ходом можно перескочить. Еще. Чуть-чуть еще можно. Хорош. скажи. Может, все-таки на бочинку встать? Может пригрузить справа колесик? Для этого кого-нибудь надо туда поставить. Руль лево сделать. Не понять, а что ему мешает? Еще. Тут особо правую сторону не пригрузишь, мне ни дверь не открыть, дерево. Просто ходом и все. По-другому никак. И колеса в эту сторону выкручивать и внизу. Давайте будем просто попробовать и чуть-чуть не хватает. Давай. Вот сейчас еще раз так сделай. Раскачечку, вот так. Давай, на меня. Прям, давай, да. Еще больше хода. Назад чуть-чуть.
ущерба для пространства. Мне не нравится, как трясет лампа. Прогреблю. Все, ровно, ровно. Вот так вот, видел колесо, где у тебя пошло? Так красиво возле этого дерева разошелся. Ох. А я что-то хотел там справа приколоться, но что-то она не захотела там прикалываться. Замылилась и что-то вообще стало.
У вас же все, покатуха, финиш. Ну что, ладно? Огромное спасибо, Давайте. было интересно. Давайте вам спасибо. Надеюсь, мы еще увидимся. Удачи. Рад знакомству. Взаимно. Камеру забрал. А я отдал. Ну ладно. Выйти, наверное, хочешь. Да? Или у них тоже забрать камеры? Так, камеры давайте быстренько все на капот.